кто заметил, что Уфа башкирия? А башкортство ile się wygląda? Варианты. Варианты. Так, звук у нас есть. Сейчас я ВКонтакте пост бабахну. Новый эфир. Ой-ой-ой. Так. Опубликовать сейчас. Как делать, Тамерлан? Как не делай, ну-ка. Грязная бутылка. Дурак, что ли? А? Тамерлан дурак, что ли? Я писать не буду. Тамерлан дурак, что ли? Всем привет, кто смотрит. Я сейчас в инстаграме сторис только залью и начнем. Я быстро. Так, мы уже в эфире. Свайп. Я раньше лобовал, Оп. дешевый лобовал. Так, все. Нет, пацаны пока чай пьют, поэтому я пока один. По поводу звука мы гейт немножко сбавили, поэтому должно прям все хорошо слышно быть. Не быть. Только картинки не было, да, чтобы... Лох, просмотры мало. И что? Короче, для тех, кто не в курсе, мы делаем биты в прямом эфире, и потом это мы выкладываем в общий доступ, и любой желающий может пользоваться этим битом. Позавчера мы сделали вот этот. Так, я вот отсюда включу. Скажите, как по звуку, слышно, не слышно? У тебя ссылочка на твой... Она есть ВКонтакте? В истории есть, да? Короче, как-то так. Вот, этот бит уже доступен ВКонтакте. Сейчас покажу. Потому что сегодня уже писали, типа, а где скачать можно. Так, вот, на стене есть пост. Вот, скачать бит. По этой ссылке переходите. Здесь этот бит в WAV формате. Короче, все просто. Вот. Правила стрима простые. У нас идет сбор
Если наберется 3000, то этот бит мы выкладываем в общий доступ, и любой желающий может воспользоваться этим битом. Вот. Такие дела. Все очень просто. Но если кто-то хочет приобрести, то если он внесет разовый платеж в размере 3000, то он заберет авторские права на этот бит. Вроде все просто и понятно. Вот. А донаты можно кидать по ссылке. Под этим видео есть ссылка, где написано сказать спасибо автору. По ссылке переходите, и все очень просто. Не обязательно кидать там 1000 рублей, 500 рублей, 10, 20, 100 рублей достаточно. Это так просто для прикола. Вот. Но опять-таки можно и побольше кидать. Так, сейчас я комментарий прочитаю. Что делать с этим битом? Ладно, Димане покажу. С этим битом, если ты читаешь рэп, ты можешь этот бит взять и использовать, написать текст и записать трек. Вот. Будет мультитрек. Если нужен мультитрек, то, конечно же, мы скинем. Напишите мне ВКонтакте, и я скину мультитрек. Влогов не будет больше. Не знаю, влоги это тяжелое дело, и я еще не придумал идею для влога. Когда будет хорошая идея, тогда я сделаю. Но пока нет. Нету хорошего монтажера и нету хорошей идеи. Привет, Ренат. Привет, Гайсар Бикметов. Как у вас дела? Еще раз объясню правила нашего прямого эфира. Так, наверное, уже можно в этот микрофон говорить. Если наберется 3000 рублей донатов, то мы минус, который сделаем сегодня в прямом эфире, выложим в общий доступ. Любой исполнитель, певец, рэпер может его использовать, и это будет абсолютно бесплатно. Вот. Но если будет человек, который кинет разовый платеж в размере 3000, то он заберет этот минус, вне зависимости от того, собрали общие донаты или нет. Вот. По-моему, все очень просто и понятно. Так, сейчас сюда сядет Арслан. Я буду сидеть в углу, читать комментарии и отвечать на ваши вопросы. Тоже недавно начал писать треки. Что скажешь новичку в начале этого дела? Отправь, если что, если есть что послушать. Мы сейчас в прямом эфире это послушаем. Вот. А что сказать? Не знаю, просто не останавливайся, делай. Пробуй, экспериментируй. Сейчас важно количество, а не качество. И когда количество будет в хорошем размере, тогда можно переходить на качество. Гео сегодня качающий бит с башкирскими мотивами. Просто мой телефон. Айрат, если ты смотришь, покидай ссылку, пожалуйста. Без тебя тяжко. Че, давай? Новый проект. Сейчас я просто Ты выложил уже? Да, я этот бит уже выложил. Он доступен у меня на стене ВКонтакте. И в Инстаграме, и на Ютубе, и везде, короче. Где только можно. Я, короче, гейт убавил, поэтому сейчас должно быть все слышно. Если что, у нас на фоне бегает Тамерлан, что-то кричит иногда, поэтому не обращайте внимания. Вы в Уфе или в Казани? Мы в Казани. Как всегда, мы почти что только что проснулись, потому что у нас сбитый режим. Не то чтобы сбитый, а избитый. Ага. Для особо одаренных мы сейчас зайдем в прямой эфир в Инстаграме. Это что такое? Я подготовился чуть-чуть. Называется. Может, с Думброй все-таки попробуем? Так. Привет, Инстаграм. А Думбра на какой тональности была? Там Боитесь подписывайся. коронавируса?
Нет, не боимся с А коронавируса. ты как это выкинул? Так, Инстаграм, Фотки привет. кинул, да, Привет его? всем Или особо просто одаренным. кинул? У нас А, на там YouTube же канале идет не прямой эфир. скинулся, аж По ссылке в Нет, сторисе Думбра можно же была зайти и здесь. посмотреть. Вот, заходите, свайпайте, участвуйте. Пока здесь буду вести, но попозже я выключу этот прямой эфир. Как дела, что дальше? Дальше переходишь в сторис, свайпаешь, смотришь прямой эфир на YouTube канале. Ой, люди пишут что-то, да? Так, у нас тут полным ходом идет прямой эфир. Уже 10 минут. Он только открыл проект. Так, Думбру я ищу. Прикольно, что сегодня облога зеленый, сзади у вас зеленые лампы. Да, это я специально так сделал. Коронавирус. Сегодня будем делать бит с Думброй, с башкирским мотивом, как попросили наши подписчики. Посмотрим, что из этого получится. Домбра. А темп подходит? Да. Так, Инстаграм, еще раз привет. У нас на YouTube канале идет прямой эфир. В сторисе есть ссылка. Заходите туда и смотрите там. Вы там уперлись в тональность и такие, ай, что-то этот Нет, она... не получается, и Короче, другое начали делать. Человек, который играл на Думбре, он сказал, что эта Думбра точно не настраивается, потому что это типа на нейлоновых струнах она... Ну давай без до баса конца не пока сделайте. настраивается. Ну попробуйте бас пока сделать, если получится. У нас есть вот такой луп. Вот такая вещь у нас есть. Ну давай с ним. Вообще тебе решать. Вообще, лучше так сделаем, а без Думбры вообще. Подпишитесь на меня, пожалуйста. А есть, интересно, оригинальный без гейта? Оригинально что? Есть. А это тебе, который Еломан скинул? Нет, это я сам сделал. На чем сделал? Чё? На чем сделал? На Ableton. Из лупа я сделал вот так вот. Прикольно. Так, Инстаграм, еще раз повторяю, у нас на YouTube канале идет прямой эфир, лучше заходите туда, там намного интереснее, там лучше звук, там лучше голос, там все круто, короче. Вот, а в сторисе есть свайп, ссылка, по ней вы можете перейти на эфир. Всех жду там, всем пока. Так, научите там в Казани татарскую молодежь делать музыку современную, как бы именно хип-хап мьюзик, речитативчики, а то Элвин Грей вроде старается один. По поводу хип-хапа в Татарстане есть очень классные ребята. Так, как же они назывались? Блин, у меня на название память плохая. Короче, есть такие рэперы, как Кейру и Усал. Усал. Они делают прям реально классный татарский хип-хоп, трап. Там даже у них местами, по-моему, драм н бейс есть, да? Короче, они классно читают, бешеная энергетика у них. Мы с ними пересекались на нескольких фестивалях. У нас даже был совместный проект, который готов, но почему-то не выходит. Вот. И просто о них мало кто знает, на самом деле. Не знаю, почему так получилось, но мне так кажется, что в Татарстане население, молодежь более консервативная. То есть, когда у нас, например, появляются такие артисты, как Башстайл, они более популярны, чем здешние татарские рэперы. Вот.
Скорее всего, это за счет того, что все-таки в Татарстане население более консервативное, нежели в Башкортостане. Так, татары в инди-музыке хорошо развиваются. Да, я говорю, в Татарстане много разных направлений. Просто о них мало кто знает. У них, не знаю, почему-то с популярностью туговато, короче. Не знаю почему. Ну вот, как я говорил, скорее всего, из-за того, что татарская молодежь, она более консервативная. Чувака посередине видел в кафе в городе Баймак. Радмир Исмагилов пишет темп. Дамир Шимбаев. Привет, Дамир. Так, там в Баймаке все на вид как Арслан. Шакур был. Это же город поп-поп-поп. О, Нулимтах Римат. Здорово. Трап Леди Бой. Гульнас Фахердинова. В каком кафе ты меня видел? Привет, Гульназ. Как ваши дела? В каком кафе вы видели Арслана? В Баймаке. Баймакском? Арслан много где бывал. Особенно в Баймаке. А мы в Баймаке когда были? Последний раз. Нет, я там был, на Салташ, мы там ночью туда ездили, короче. Это же Бурдян, Асалташ. Это Баймак. Баймак, да? Что-то я туплю. Ты можешь с телефона смотреть, читать. Или со своего ноута. Салават Каримов. Арслан Кусямшев, привет. В террасе в яркой рубашке с пальмами. А, да, мы там были. Но если рубашка с пальмами, то это точно Арслан был. Я там был, да. Хорошо, у вас как? У нас все отлично, пишем бит и прочее. О, мастер стайл пришел. Так, Айрат. Айрат, ты где? Помоги, пожалуйста. Погода, Казань. Сегодня хороший градус. Не потепление, кстати говоря. Сегодня нет, сегодня холодно же. Так, Айгиза Маликова, привет. Всем привет. Мы делаем бит. Арслан, точнее, делает. Я комментирую. Наиль не знает, что делать сегодня. Салям, пацаны. Карим Каримов. Концерт Дюртюли был супер. Спасибо. Мы старались. У нас сегодня, кстати, был снег. Вчера был снег, и сегодня снег. И вообще почему-то в Казани погода как будто ухудшается. Дайте модельку. В каком плане дайте модельку? Немножко я тебя, чувак, не понял. Мьюстайл грустный, когда трезвый. Понял, да? Ар, сделай в басу ми бемоль, соль, фа на... Это Радмир? Соль, фа на разрешение. У нас Буран. Это кто говорит? Это Радмир? Да. У нас Буран. Буран, где у вас Буран? Короче, он говорит бас ми бемоль, соль и фа. Ми бемоль. Соль, фа. Ну-ка. Два раза ми бемоль. Два раза ми бемоль, да. Так он таки ми бемоль был. Может, он здесь имел в виду два раза? Ой, то есть... Сейчас посмотрим, что получится. Не, он, наверное, имел в виду здесь. То есть соль и фа уже здесь расходятся. Понял? Сейчас. Не, у тебя лук повторяется же. Пошли меня нахуй. Так, прилетел первый донат. Пошли меня нахуй. Блин. Как это? Говоришь имя и шлешь. Ну, Денис Куяш. Пошли меня... Можно я без мата буду? А можно я это сделаю? Давай. Иди нахуй. Вот так вот.
не сменили, а раньше же Ижберда, все. В Баймаке. Так, Карим, ты откуда? Привет, всем привет. Ребята, будут треки с башкирским мотивом для сабвуфера, как бы в тачке слушать на всю улицу по всем кварталам. Так что ли? Он пишет все верно, просто... Верно было, когда я говорил или когда Арслан говорил? Когда было верно? Скажи. А фа добавь в конце. Вон в конце фаза. Нет, мне просто кажется, что вот здесь все должно уже вот это обыграться. И фа. Потом у тебя же луп уже здесь. Нет, просто попробуй, как это будет. Вон там лежат. Не знаю. Радмир, какой вариант лучше? А до этого как было? Нет, точно не так, мне кажется. Так прям непонятно. Мозг ломает. Мозг ломает, когда вот... Ну сейчас давай послушаем. Вот здесь мозг ломает. Рауш пишет второй вариант. Радмир говорит, давай позвоню Арс Звони. на FaceTime. По фейстайму звони. Сейчас тебя покажем в прямом эфире. Блин, там сейчас появится же, как он у меня записан. Он мне будет звонить. А, нет. А, звони Ренату по фейстайму. Короче, попробуй, позвони. Только сразу говорю, там... Да, верно говоришь. Блин. Не забывайте кушать витамин С, господа. Ответь. Ребята, будут треки с башкирским мотивом для сабвуфера, как бы в тачке слушать на всю улицу. Ну, вообще, у нас уже есть несколько треков. Есть трек Баттердар, ремиксованная версия. Там вроде нормальный сабвуфер. Возможно. Я в тачке не слушал. А в будущем я не знаю. У Наили скоро выйдет альбом. Там очень классный трек. Есть один, даже два, даже три. Вот. Вот, это EP-альбом. Там будет 3 трека. Там в стиле техно, в стиле... Чего там еще? Мумбатон. Мумбатон. Ты такой грустный сегодня. Еще что? И... Не знаю, как это называется. Короче, там 3 трека будет. Джесси Клаб. Сайт транс. Донат. С алым молекулам. Как дела, пацаны, пацанчики? Какие где? Что хотите в этот раз? Может, заведем машину? ПР, проведи меня себе. Помоги дотолкать до гаража. Redvine, спасибо за донат. По поводу идеи пока не знаем. Вот Арслан что-то делает. Когда делает, вы услышите. А, мне звонит. Так, нам звонит Радмир из Могилов. Сейчас будет объяснять. Йоу! Правильно там было, у тебя луп зациклирован же. Слышишь, да, меня? Привет, Радмир. Пойду. Здорово. Вот такие у нас друзья звонят в прямой эфир и говорят, Ты как... тоже, я как так понимаю, ты правильно тоже делать этот луп сейчас сидел, да, биты. резал, блядь, уже? Вот он. Нет, у меня нет ноута. Тут, Где этот трек Баттердар находится у тебя в YouTube-канале? Нет его. Он есть ВКонтакте. здесь факт. ВКонтакте заходите в Вот вкладку смотри, «Музыка», картинку смотри мою. выбираете... Да. Так, сейчас я скажу, Да, что всё там. верно, у Я тебя. не помню уже. Фа уже вот здесь идет, да? Да, все верно, да. Ну все, пока такой. Шучу, как дела? Я думал,
Так, сейчас я попробую этот. Так, поделиться. Так скажем, Поделиться. ваш ну я вижу, что у вас всё. Так, поделиться, поделиться. Где поделиться? Первый раз А, тебя вижу в таком замечательном, прекрасном состоянии. Наиль, как ты себя чувствуешь, Стас? Отлично. Сянмысыз. Короче, ВКонтакте есть... Скажи всем привет. Да, скажи всем привет. Привет. Да я хочу зайти вот... Да. И что это будет? Это будет круто. Универсальные и прочие игры. Заходим, смотрим. Что, все показал? Круто. Ты привет помахал. Чё? Ну, у вас все хорошо, все прекрасно? Все Да, у отлично. нас все отлично. Не болеем, сидим дома. Ты где? Где ты? В деревне у тебя? В ауле? Алена Галиулина, привет. Алмаз Галимов, привет. Шавкат Понятно. Софиулин, Ну привет. ладно тогда. Короче, Звоните трек попозже. Батардар ВКонтакте. Попозже звоните. В поиске Да. надо набрать РНТ и полистать. Там будет Батардар, Трап Ремикс, Фит Рики Рус. Все очень просто. Ну, чуть-чуть этот Фосфор бас Мьюзик, просто- привет. Ты смотришь наш каждый эфир. Спасибо. Мгм. Мне кажется, пора бит делать. Сейчас, подожди, я просто хочу сначала бас поравнять. Тюнишь? Автотюнит. Где тюнишь? Это детюна. Миша, ну уходит куда-то вообще в ODS сначала. Нет функции, чтобы он его тюнил. Это же Ableton, ты чё, какие функции? Ах и на. Да, тут твои поклонники пишут. Ах и на. Понял, да? Кто написал бит на Покермена? На Покермена бит написал, по-моему, я. Ты сам писал его? Да, сам писал. Сводили в Белоруссии. Короче, я написал этот бит. Вот. Алмаз Галиев. Может, когда-нибудь дождемся прямой эфир записи вокала и сидения. РНТ может помнит, как ты давно я писал с просьбой мастер-класса Перим. Так, сидение вокала. Так, мы тогда в лоджике записывали. Мы не показывали сведения. Я думаю, что как-нибудь это получится сделать. Но сегодня не знаю, получится, нет. Я могу Я просто... предлагаю взять референс. Сейчас. Я могу в конце Референсы стрима... можно брать треки, да? Да. Я могу в конце прямого эфира... Как его? В конце прямого эфира открыть готовый проект и показать, как обработан вокал, что там висит, что висит на мастер-канале и прочее. Так, как? Донат. Чет у Наэль грустный на щас- литр пива ему от меня. Чё-то Наиль грустный на литр пива ему от меня. Спасибо. Передаю огромное спасибо от Наиля. Так, сколько у нас там? Уже 140 рублей мы собрали? Нормально. Вы что, Барстайла на бутылку посадили? Налейте Наилю, грустно это. В натуре Барстайл почему такой грустный? У Наиля было бурные 2 дня просто. У Наиля были тяжелые 2 дня. Наиль, как бы сказать попроще и помягче. Наиль был овощью 2 дня и плюхался как тюлень. Вот. Для чего нужна функция live? Я не знаю, что за функция. Очень где простой бит будем делать. Ну, так, ну очень стилевый, моднявый. она? Ладно. Для чего нужна функция так? Что за функция live? Арслан. Лив? Да. Лайв? Live. Лайв же. Мне кажется, live это live, а это другое. Для живья. Для живья. Для живой это. Режим Эблтона ты имеешь в виду? Который лайв. Типа лайвом если играть.
Может, темп сдержаннее сделать? Кто это говорит? Радмир Исмагилов. В смысле сдержанней? В смысле сдержаннее? Нет, Аса блин, преференс. Пишите новый альбом? Нет, мы пишем бит. Ты- Биточек. Там питаки такой? Ну так прикольно, по-моему. Сейчас тот же темп был? Там Увеличил? 90, там 90. Кейт Мисс. Над чем ты смеешься? 110 рублей же. А, не 14 х. Ну да, сейчас уже 190. Не обновляется не сразу просто. Донат. Ты побрызгался? Ребята, берегите себя, не болейте. Спасибо. Это от Ди. Спасибо, Ди. Ты греешь нашу душу. Так, я все-таки зашел, короче, через этот. Сабина Кучаева совместка была. Там в начале трека была акапелла и реверс. Как сделать типа такую? Покажи, как этот. Реверс делать? Да. Прям быстренько. Сейчас Арслан покажет. Сейчас вокал какой-нибудь найдем. Подожди, дай-ка я послушаю все-таки, что он имеет в виду. Я не помню уже эту песню. А там у тебя просто реверс стоит на вокале. Ты просто там какой-то определенный момент просто делал наоборот. Да, ну ты сделай с ревером. С ревером? Это... Вот это... Ну, вокал, да, когда так... Нет, реверс говорит. Ты вот вокал Сабины Кучаева сделал просто наоборот. Если вдруг я исчезну, знаете, меня закрыли с больными коронавирусом. В смысле тебя закрыли с больными? Это как? Зачем тебя закрыли? ну, Короче, на Ableton это все легко делать. Это сделано вот этом симпле и все. Смотрите. Играет. Здесь непонятно. Непонятно? Там есть твой вокал, кстати. Сейчас 5 секунд. Короче. Мы сейчас будем палить все наши рабочие названия всех проектов. Так, заходим. Таймас. Так, основа. Плотненько. Вот, например, вокал у нас. Я-то думал, он про эффект ревера спрашивает. Таймас танцует в ТикТок. Давай. Таймас танцует в ТикТок. У него все ок-ок-ок. И вот, тут, короче, кнопка есть. Рев. Точка. Вот она. Нажимаем, и все, вокал теперь работает. Такая другая мелодия совсем, да? Да. Детская другая. Вот и все очень просто, друзья. Да, тусили 2 дня. Трек на карантине. Флейта на Борглайсис, да. Ну, типа того, да. Медперсонал. Гили Жбаева. Нифига себе. Ну, надеюсь, средства защиты у тебя есть. Как намаз, когда реверс. Да, есть такой момент. А когда бит будет, пожалуйста? Чуть-чуть терпения. Я хочу найти вот этот луп, который, где хэты, короче, приколюшные. Че пишет? В Reddit есть. Тебе, кстати, хорошо слышно, если что. Меня? Ты даже когда шепотом сказал, тебя был слышно. И меня даже слышно. Короче,
звук у нас нормальный. Подскажите прогу. Программа называется... Давайте я вот здесь прям напишу, чтобы вам было проще искать. Прога, с помощью которой можно писать музыку, как я понял, да? В натуре как два ягута смотритесь. Спасибо. Вот я написал Ableton и Logic 10. Это если у вас Macintosh, то можете смело скачать Logic. Вот. А если у вас Windows, то смело можете скачать Ableton. Но сразу говорю, на Ableton запись вокала это очень... Короче, очень муторно на Ableton писать вокал, потому что программа... У меня такое ощущение, что эта программа не рассчитана на запись вокала. Она рассчитана исключительно на написание битов, аранжировок, минусовок. То есть она больше заточена под диджеев. Вот, то есть Ableton подразумевает, что вы туда будете уже втыкать готовый вокал. Вот. А если вы хотите делать именно попсовые треки, и вам чаще приходится писать вокал, то лучше скачайте Cubase. Но Cubase, он больше, как мы тогда решили, для композиторов, нежели для таких, как мы. Вот. Поэтому... Короче, просто перепробуй все программы, которые можно, и ты поймешь, что лучше. Все приходит с опытом. Да, еще фэлку напишу на всякий случай. Нифига себе, вот это звуки прикольные здесь. FL Studio, вот она вообще легкая, как мне говорят, но не знаю, я не разобрался толком в ней. Так, надо звук послушать. Так, друзья, я напоминаю одну интересную вещь. Для тех, кто спрашивал, по какой ссылке можно закинуть нам донаты. Мне нужна та, что попроще. Ну, попроще Ableton будет и FL Studio. Cubase сложноватый. В Logic в режиме реального времени ты имеешь в виду, если ты будешь петь на сцене, и чтобы он тебе вокал автотюнил, ты вот это имеешь в виду? Если ты это имел в виду, то я не знаю, я так ни разу не пробовал. Вот, но в Logic есть свой мелодайн, и не знаю, он классный, мне нравится. Я, кстати, поэтому в Logic пишу вокал, потому что там есть свой родной мелодайн, который очень хорошо работает. Запись в FL. Вот Ableton и FL, вот они в плане записи вокала одинаково беспонтовые. Такая классная идея для вас, мужики. Вам бы свести в прямом эфире трек к какому-нибудь рэперу Зиганскому, например. Всяко вам дорожки скинет. Я этим уже занимался. Был стрим, где я как раз таки Зигодинскому и сводил трек. Но в будущем мы будем это делать. Но пока, видите, нету желающих, кто бы захотел, чтобы мы им свели трек. Вот. У нас есть готовый бит, который ВКонтакте лежит. Вы можете скачать, записать вокал и отправить нам на сведение. В прямом эфире мы сведем ваш трек, ваш вокал. Нет, записал вокал, к примеру, и проигрываю одновременно проект. Конечно, можно. Но я, например, так не делаю. Мне кажется, это слишком сложно. А вот он, я желающий дядя. Ну запиши вокал, скинь нам, скинь минус. Например, твой вокал, мы покажем, как можно сводить вокал.
видимо, чтобы не было искажений, надо очень качественный исходник. Ну, на самом деле, да. То есть... Объяснить. Тут надо качественно записать, чтобы вокал не пиковал. Ну, то есть, чтобы громкость вокала была достаточно хорошей. И не громко, и не тихо. Вот, то есть не слишком громко, не слишком тихо. Ты, например, где-то немного там, например, в ноты не попадаешь, а потом пытаешься это вправить, там появляется искажение, потому что ты спел так, что даже мелодия не помогает. Вот. Короче, когда записываешь, главное хорошо записать, именно хорошо спеть. Не то, что даже в ноты попасть, а именно, чтобы звук был такой хороший. Надеюсь, я все доступно объяснил. Так, мы собрали 290 рублей. Нормально. Друзья, давайте, знаете, что сделаем? Отправьте в чат свои инстаграмы. Мы будем лайкать ваш инстаграм. Ну что, где ваш инстаграм? Инстаграмы, кидайте инстаграмы. Прямо сейчас. Прямо здесь в чате. Что, получается? Чё? Таймас, меня, плейс. Да я тебе и так всегда лайки ставлю. Скрипку? Можно, да. Попробуй с контакта. Так. Инстаграм никто не кидает. Ну ладно. Не хотите лайков. Не будет лайков. Ям будет? Да. А где? Сейчас. Ну подожди, не надо, блин. Ладно, ладно. Неужели? У нас первый инстаграм. Все перепробовал, но по душе остановился на FL Studio. Пишу аранжировки, все остальное записи День мастера в Studio One. Кстати, да, про Studio One тоже я слышал. Прикольная Ралим тема. работает на студию. Ралим, да. Так, кто там Мисс Ди? Так, ищем Мисс Ди. Мисс Ди. Раз лайк, 2 лайк, 3 лайк, 4 лайк, 5 лайк, 6 лайк, 7 лайк, 8 лайк, 9 лайк. Ну, 9 лайков нормально будет, да, я думаю? Так, кто там на очереди? Маликова. Сейчас тебя залайкаем. Маликова. Так, надеюсь, это ты. Где скрипку ты хочешь найти? У тебя 3 Слышишь фотки, скрипку? 3 поста. На тебе. Я считаю, тебе все посты пролайкал. Рафильха. Нет, просто... Правильно прочитал, да? Не обязательно. Давай попробуем. Чё. Так. Равиль. Потом К, H, А. И. Так, что-то тебя нету. Не нашел Равиль. Софиулин, Шавкат. Сейчас посмотрю заодно. А? Кто вы? Чем занимаетесь? Тебя слышно, кстати, даже. Так, ты что-то не Софиулин. Донат. Вот и ша. Налейте баш стайл укумыс.
Наиль, ты сегодня реально что-то Кат. грустный какой-то. Так, есть Спасибо. Спасибо. Ильнар Зарипов на лете поставил кумыс. Так, для меня уже 150 рублей прилетело, да? Так, Софиулин Шавкат, Можно почему-то еще 150, и можно Улин, пузырь взять. Шучу. Софиулин. С этим мы не... Чувак, Софиулин, что-то я не нашел. Я нашел какой-то. Че? Ну тут дорогие сибайцы, гости города. Это вот это твой инстаграм? Точно твой? Короче, я лайкнул. Не знаю, ты был это или не ты. Так, теперь идем дальше. Футбатыр. Футбатыр. Так, Футбатыр нашел. А, видимо, это ты. Давай, я тебя тоже пролайкаю все. Что за такая библиотека? О, это же шаверма. Качать в Как я? О, ВКонтакте. гамбургер. Прямо захотел сразу кушать. Так. Так, 94 Фидан. Тоже. Вместо пробела что писать? Как найти? Рен, ты послушай, это вообще... Что там? Да, прикольная мелодия, можно слушать. Итак, на ком я остановился? Остановился 94 Фидан. Рауш смотрит, нет? Рауш Чисто для смотрит. настроения. Если Чисто Рауш для напишет, что хочешь настроения. бит купить, Что вообще там? задешево нахуй. Так, 94 Фидан, это, наверное, ты. Сколько? 90 рублей чисто для настроения. Спасибо, Ди. Так, лайкаем Фидана. Прикольно будет, если это не тот Фидан, который смотрит нас. Вот он офигеет, скажет, какого хрена этот мне лайки ставит. Ой, там жопа голая была. Братан, короче, мы тут стрим ведем. И мы сделали очень крутой бит. Если ты кинешь 3 рубля, Мы его тебе мы его отдадим. тебе отдадим. Быстрее просто. залетай в эфир, Быстрее покупай залетай бит. в эфир и покупай битло. Так. Диджей Зильберт на очереди. Так. Диджей Зильберт. Прот. Ага, нашел. Так, лайки. Лайк раз. Лайк 2. Лайк 3. Лайк 4. Лайк 5. Лайк 6. Лайк 7. 8. 9. Ну, на 10 еще. Так, Шаура. Кто там дальше идет? Прикольный дых, кстати, мне нравится сейчас. Шаура и Шамиярова. Так, я тебе тоже все посты пролайкаю, потому что у тебя их всего 3. Так. Разбор профиля, что ли, я пропустила? Нет, мы лайкаем инстаграм наших подписчиков. Привет всем с города Надым-Янао. Так. Артур Имаев. Давай Артур Имаева сейчас лайкнем. Пожалуйста. Да нифига не слышно, блядь. Так, Артур Хорошая Имаев. идея была на эту скрипку въебать. Так, Артур Имаев. Я тебя нашел. О, фотка с Бабеком, фотка с Региной, фотка с Радиком, фотка с Ильдусом. Да ты со всеми сфоткался? Все, лайки, лайки. На, еще, и еще вот тебе лайк. Или вообще так. Так. О, как вас много, Рауш Мьюзик. Ага, сейчас. Рауша будем лайкать?
Альмигаль Мьюзик. Не, это прикольно. Это лучше, что было вчера. Раз лайк, 2 лайк, 3 лайк, 4 лайк. Просто 5 надо лайк, чуть-чуть 6 подготавливаться к прямым 7 эфирам, и лайк, тогда все 8 будет лайк, нормально. 9 лайк. А то мы, блядь, Так, вас делали чё-то- вообще не соображая ничего, блин. Ща, подожди. Так, спасибо за лайки. Да не за что. Спасибо, что смотрите. Не забывайте кидать донаты. 20 рублей, это будет уже круто. Так, дальше. Равилька, давай-ка я тебе все-таки найду тебя. Тут ты самый первый написал. Смотри. Сейчас. Сейчас. Что-то... Вот, нажимаю. Равиль. Равиль, лучше напиши мне что-нибудь в директ. Мне так проще будет тебя найти. Да, лучше так сделаем. В директ мне напишите прямо сейчас, кому лайки. Я так вас найду и поставлю вам лайки. Потому что я уже не могу, Тамерлан мне уже мешает. Тамерлан, как дела? Тебя там не видно, ты вела. Тамерлан, привет скажи. Не надо чесать нос. Зачем ты чешешь нос? Скажи привет, Тамерлан. Скажи привет. Привет. А почему меня не видно? Потому что ты с краю сидишь. Вот надо вот так вот. Сюда посмотри. Вот сюда. Почему вы собираете на гречку, а после эфира все в какашку пьяные играете Меня не КС? видно. Хорошая шутечка. Нет. Скажи привет и пока. Привет. И пока теперь скажи. Нет, не хочу. Они всегда так делают. Ну, типа, Так, мама что-то кое-что хочет Из показать. Башкорт, давай я тебя все-таки найду. Так. О, сколько в директ прилетело. Лайк. Давай. Раз лайк, 2 лайк. Да, лучше в директ писать, так проще искать вас, народ. Так, лайки полетели. Так, очередная партия лайков тоже полетела. Так. Дальше. Раз лайк, 2 лайк, 3 лайк, 4 лайк, 5 лайк, 6 лайк, 7 лайк, 8, 9. Ну, 9 достаточно, мне кажется. Это, короче, припев будет? Вначале. А? Это, короче, припев будет? Ага. Это типа начало? И здесь, короче, такая, типа... И здесь же... Прикольно. Скрипка вообще в тему залетела. Но можно ее по гармонии еще поразвивать. Ну, то есть верхние ноты вверх, чтобы уходили и так далее. Ну, то есть добавлять струны. Это так просто идея. Так, MSD. Так. Так. Так, прямой эфир в Инстаграме надо удалить. Зачем я его оставил-то? Удалить. Арс, давай на птичьем, пишет Рауш. Чё? Давай на птичьем, пишет Рауш. Так, Можно, в принципе, но... как вы заметили, мы добавили в аранжировку скрипку, и прям все поменялось. Салам, что-то на туалетку плохо донатит, походу хотят, чтобы вы обосрались. Спасибо Альберту Фотошеву. Так, как тебя убрать с модератора?
Так. Лайки, лайки, лайки. Так. Сейчас кому-то я еще забыл лайки поставить. Так, очередная партия лайков сейчас полетит тоже. Оставь коммент в я место. Так он может тоже. Дамир Ишимбаев, оставь коммент в инсте. Давай. Что тебе оставить? Что написать? Так. Давай напишу красавчик. Под последним постом. Нормально же? Так. Красавчик. Все. Лови коммент, Дамир. Увольнением грозишь, конечно. Налить уже на Илю, не знает уже, куда себя деть. Я даже не знаю, что сказать. Ждем с мультитрек. Так. Я ж хороший модер. Ну так делай модер. Так, мне надо послушать звук. Айрат, братка, салам. Эдвайн, что за стиль, не могу понять. Что за стиль, Арслан? Это обычный биток для Для рэпа. хип-хапа. Рауш Нифига Мьюзик себе. нам звонит. Добрый вечер. Подожди. Подожди, у него Touch ID не работает. Пароль вводить надо. Твою мать. Здорово. Здорово, брат. Ты что там, один что ли работаешь? Пацан что-то хуйней занимается. Слышь, А потом бабки на троих делают. Ну типа все, того. выключай этого типа. Ты на, чё ты где? На ЛТ с вертушки даст за это, за такие слова. Все, пацан, не знаете вариант? Я сейчас как-нибудь в Казань поехал. Нет, если прописки нет, не пустят в город. Понятно, ладно, давай. Он сам такой вид, он убитый, уставший. Давай, Нет, давай, просто давай. он недавно Попозже проснулся. перезвонь. Мы его заставляем работать, он спал. Мы его будем пинками. Типа, вставай. Вот. Будем, сажаем за компьютер и заставляем работать. Гоняет малого, да. Закинуть что ли 3К? Закинь? Закинь. Дрыг, значит. Да, Закинь, потому что ли, 3К, блядь? поздно легли спать, по-моему, ближе к 11 или к 10. Короче, в 10, в 11 где-то мы легли спать. Это было очень... Мы играли КС, вообще тащили вчера, жестко. Мы вчера жестко тащили, ребят. Вы не представляете. Поиграли в КС, потом добили тот биток, который писали позавчера в прямом эфире. Выложили и легли спать. Гоняет малого, звучит как гоняет лысого. Варик нет после карантина, за аранжировкой обратиться. Ну, Варик, ты можешь сейчас обратиться. На следующем стриме мы будем делать аранжировку для тебя. Вот. Поэтому все можно. Я понял, судя по донатам, у друзей бабла не осталось. Наиль реально страдает. Тебе скучно, да? Нет. Можешь мне воды налить? По-братски. И мне тоже, пожалуйста. Ты так посмотрел, как будто ты сел на унитаз, короче, собирался делать дело, и я такой, можешь встать? И ты такой, а, чё, типа, ты видишь, как я занят? Я чай пить пошел, давай иди.
Это то же самое, как я Бай Малай Буран поменяю в стиле рок. Немножко не понял твое сообщение. Так. Напиши мне в инстаграме в директ, потому что я твой аккаунт не нашел. Прикинь, бочка на нуляка стояла вообще. Все, нашел. Захожу. Раз лайк, 2 лайк, 3 лайк, 4 лайк, 5 лайк, 6 лайк. А у тебя 6 постов, я тебе все посты лайкнул, Равилька. Короче, покажу вот такую прикольную вещь. Если у вас бочка, например, стоит -6, и ее не слышно, значит, находите плагин SSL, компрессор. Кого СССР? Так, это... Куда я его кинул-то? Так, Это называется параллельная компрессия. так, создаете шину. Создаете посыл, короче. Ставите пресет мастеринг. Закрываете. И уже по вкусу добавляете. Знаешь песню «Я Бай Малай»? Нет. Айнур, ответь, пожалуйста, а ты что-то писал, Айнур? Так, какой пульт цифровой посоветуешь? Я начинающий звукарь, 3 года звукарю на аналоге Alan Hit, хочется на цифру перейти. Так, Айнур, по поводу этого я тебе вообще ничего не могу сказать, потому что я в этом вообще не шарю. Но если это действительно для тебя важно, я могу уточнить. Продублирую этот вопрос ВКонтакте. Я спрошу у своего друга, и что он мне ответит, я тебе перешлю. И все. Все очень просто. И че пить пошел? То же самое мелодия в стиле альтернативной роки. Спасибо большое, не за что. Так, я хочу бас поменять вообще. Звук, что ли? Да. Ну-ка, а сейчас какой? Ты мягкий хочешь? Не, я хочу что-то такое, но только чуть-чуть по-другому. Там Вот хочешь такое, например. Окей. Что налили, у тебя такое лицо было? Мне налили воду в стакан, в котором было молоко и вкус не айс. Ну то есть был стакан, туда налили молоко, это молоко выпили, и вот этот стакан, в котором остались капли молока, стоял целый день, и Наиль туда налил воду и дал мне это попить. Какой мне дал стакан? Спасибо. Ну, этот стакан я сам дал, оказывается. Поэтому Наиль не А виноват. ты мне налил воды на Наиль виноват только в том, что он невнимательный и не посмотрел, чистый ли этот стакан или нет. Но виноват я сам. Тоже не лайкнул. Возможности в директ написать нет сейчас. Буду рад, если все лайкнешь. Спасибо большое, Д. Сначала катался только по банкетам, потом звук закупил. Теперь на концертах катаюсь. А чтобы выйти на уровень, нужно обновиться. Но в любом случае ты развиваешься, и это круто. Так, Фосфор Music, давай. Только потому, что ты смотришь каждый наш эфир, я тебя сейчас найду и залайкаю. Просто у вас ники сложные. Тяжело вот эти нижние подчеркивания, потом это, то, все. Так, 13. Нашел. Подожди, Фосфор Music. Ты знал, что Фосфор Music это девушка? Нет. Офигеть. Ты в натуре? Ты девушка? Где? Вот это новость. Это точно этот аккаунт?
А, ладно. Ладно, мы ее пролайкаем. Она хотя бы в курсе? Так, короче, я пролайкал Ты пить твою хочешь? подругу. Да. Только не... Там молоко было, да? Так, мне тут Нет, еще по-моему, написали пролайкать. Давайте пролайкаю. Лайк раз. О, нифига, первый лайк вообще сейчас поставил, оказывается, у чувака на посте. О, красивая собачка. О, ты из Казани, что ли? Или отдыхал в Казани? Лилия Мур тебя знает? Вот, ты, видимо, где-то работаешь, да? Скорее всего, ты закончил нефтяной. Так, все, так, не у всех ники сложные, я в курсе. О, Иманбеки, салям алейкум. Лайк раз. Лайк 2. Лайк 3. Лайк 4. Лайк 5. Лайк 6. Лайк 7. Так уже... Все, всем лайком. Талайсис, вы за лайки хотя бы пацанам по Талайсис. полтишку закидываете. Хорошая идея, Таймас. Че говоришь за лайки, че? Он говорит, вы хотя бы по полтишку закиньте за лайки пацанам. Да, Типа, каждый... чем ты занимаешься? Я бизнесмен. Что ты делаешь? Я лайкаю за бабки. Да, это слишком было бы. Талайсис, яхше. Талайсин, брат. Я на казахском знаю только одну фразу, одно словосочетание. Нет. Ой, бой. Этому меня научили друзья казахи. Это предложение звучит следующим образом. Аузыны сыйып тастым. О бой, или как это, как они говорят? Ой, бой. Парни, помогите найти трек, в инсте отправил. Что за трек? Что за трек? О, на меня подписываться начали. Вот эта яма, короче, будет. Так, все запросы. Я без понятия, что это за трек. Не, я не знаю, что за трек, чувак. Я его слышал, но понятия даже не имею. Арс, здорово. Попробуй клонировать этот кик, реверс сделать, и как переход в мощную часть, как низкий винил. Может, понял. Чисто интересно послушать, Рахмат. Понял, в чем хочешь? Нет. Арс тебя не понял. К Еще раз сожалению. прочитай-ка. Попробуй клонировать этот кик, то есть дублировать, сделать реверс, и как переход в мощную часть, как низкий винил. Может, понял, чисто интересно послушать. Трек в инсте можно шазамить же. Не, это А-а. просто какой-то башкирский, поэтому. Я Здорово, понял, что он пацаны, как имел в виду. настроение? Удачи на стриме и в записи новых треков. Загид Утарбаев или Утарбаев. Спасибо. Он вот это имел в виду, наверное. Радмир Исмагилов так что подписался на мой YouTube канал. Только что? Ладно. А я на Аргамак давно подписался. Может быть, я не помню. Так, напоминаю, ссылка для донатов. Вот здесь. Ну, фиг его знает. Ну, может его растянуть надо, чтобы более понятно было. Эффект винила. Вот по поводу винила немножко не понял я, что он имел в виду. Я понял, какой эффект он хочет сделать, но бочка, она очень короткая, и она вообще как бы, ну... Как этот? Подход очень короткий. Переход.
короткий и непонятный будет. Ну-ка. Ну, что-то в этом есть. Поставь подальше, как вообще это звучит. Ну, можно оставить. Только загладить надо начало. Что там? Это Ага, понятно. У нас структура готова или нет еще? да. Классный бит, кстати. Это лучше то, что было позавчера. Ну, естественно. Так, То, что друзья, позавчера ты разбудил и сказал, давай, блядь, стримить. короче, чуваки, напоминаю правила нашего прямого эфира. Короче, во время прямого эфира мы делаем бит. Если во время прямого эфира у нас набирается общая сумма в 3000 рублей, то тот бит, который мы сделали в прямом эфире, мы выкладываем в общий доступ. То есть любой рэпер, любой певец, любой артист, любой исполнитель может его использовать, и к нему не будет никаких предъяв по поводу авторских прав. Кстати, прикольный Бахар Арс. Поэтому, друзья, если вы хотите Чё говоришь? этот бит, давайте Что там сказал? кидайте донаты. Бахар Арс написали. Переход прикольный. Спасибо за идею. Так, кто это Возможно, был? он вообще не это имел в Алмаз виду. Галимов. Возможно, он не это имел в виду, но мы сделали, что сделали. Ну, прикольный переход, мне нравится. Ваш тот бит есть в формате MP3, просто я не на Абле работаю. Загид 500 рублей скинул. Спасибо, Загид. Ваш тот бит есть в формате? набрали, да? Да, мы набрали 1000 рублей. Еще 2000 рублей, и этот бит будет доступным для всех. А зачем тебе в формате MP3, если есть вавка? У меня на стене ВКонтакте есть ссылка на Яндекс.Диск. По ней ты можешь скачать WAV-формат. WAV-формат намного лучше, чем MP3. Если ты будешь записывать вокал, то лучше использовать WAV-формат. А MP3, ты же, сам понимаешь, сжатое качество. А вавка есть на стене ВКонтакте по ссылке, можно скачать ее. Прикольно, мне нравится. Это припев уже? Нет, это уже куплет был. А припев как будет? Вот же припев начала был. Я бы сейчас, знаешь, что сделал? Вот здесь в начале, перед вот этой реверсной бочкой, бас добавить. То есть нотку, и чтобы он слился. Входящую нотку, да, вот это попробуй. Понял. Классно, что ты меня понял. Так что ли? Они не сливаются, короче. Если только я на отдельную дорожку и убавить, чтобы более слитно звучали. Нет, вообще. Что стало с бочкой? Так она такая была? Да? Да. А ты сделал этот комплекс бит? Да. Так она или просто не слышно как? Ну так, да, но когда сольно звучит, она вообще убогая. Где сделал про? Может вырезать надо чуть-чуть. Как будто на ней автотюн висит. А еще этот бы сделал. Погромче его, поярче, пожирнее.
компрессор не работает, блядь. Нет, он его сжал, сейчас просто громкость надо поднять и все. Компрессор же не громче делает, а он его сжимает именно общий этот. Ну, нормально. Как скоро стоит ожидать сингл или новый альбом? На Юлдаш ФМ уже крутят мою новую песню, точнее нашу новую песню. Совместно с группой Матур мы записали песенку про любовь. Вот. Она уже играет на Юлдаш ФМ. В данный момент мы ждем, когда нам сделают обложку. И после того, как выйдет эта обложка, мы выпустим трек. А твой друг сейчас, который сидит, пишет трек, он казах? Нет. Руслан Башкир. Аскаровский, короче. Не аскаровский, а уфимский, блядь. Ну, он уфимский, но корни у него аскаровские. Абзелиловский. Абзелиловский. Ну, твоя бабушка в Аскарове живет. Ну да. Бабушка с дедушкой живут в Аскарово. Он бурят. Угадай, кто это написал? Таймас? Да. Таймас, если 3 рубля не кинешь, мы тебя кикнем. И общаться с тобой больше не будем. Поделаешь чуть-чуть? А я не умею такое. Ну просто добавить что-нибудь. Я могу просто посводить, посидеть. Ну да, посводи, Ну, посиди. тут же все готово уже. Да. Короче, чуваки, бит почти готовый, поэтому если мы наберем достаточное количество донатов, этот бит будет вашим. Я сохраню просто, можем показать что-нибудь, мне кажется. Давай я покажу. А? Может хэ порежет ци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  шпенк нах цицишпадан цицицицицитеге. Еще 2000 скинет Таймас, и этот бит будет как подарок божий. Можно будет выпускать как ЕП. Ахтунг же Гитлер. Нальчик, улыбнись, пожалуйста, Чманбро. Спасибо, Радмир. Он 20 рублей кинул, да? Да. Напиши прямой эфир 3. Лайв 3 сделаю. Ну, как хочешь. Стрим Тикантру. Я У нас пробую. комп не позволяет такого сделать просто. Я как-то пробовал, он комп не потянул, по-моему. Но я попробую, я хочу попробовать. Сделаем, обязательно сделаем. Ну что? Я сажусь. Да, на. Не закрывай. Обувь. Так, всем привет. Ты можешь туда сесть, если что, комментарии читать? По-братски. Мне кажется, пока нет. Че пока нет? Юрик Сенс. Это Милан сделал, да? Что сделал? Да? Как меня слышно? Молодец. Красавчик, да? Так, вот так вот сделаю. Че он такой какой-то нестабильный? Непонятный. Ладно, фиг с ним. Так, всем привет еще раз. Так, я обещал показать вокал. Давайте я покажу сведение вокала. Так. Так, это мы сохраняем, закрываем. Так, друзья, показываю сведение вокала. Да. Что еще делать? Сейчас проект откроется. Комментариев пока нет. Сплю. К Радику. Знаешь, пока нет. К Радику? Ты к Радику собрался? Не, он хочет Он уже писал? Сегодня писал или вчера писал? Ну, давай поедем. У меня же теперь есть права. Кстати, друзья, я недавно получил права. Можете меня поздравить. Я теперь полноценный гражданин Российской Федерации. О, класс. Так. Опять-таки, то, что я сейчас буду сводить, это чисто... Как сказать вам? Как это? Мое видение, короче. Так делаю только я. Я не профи, я любитель. Но мне кажется, мои знания как-то вам помогут всем этим.
Ну, вообще начать с чего-то хотя бы, чтобы вы понимали, что можно делать, как можно делать. Так, куплю. Это, кстати, новая песня. Трек уже готов, но он здесь обнуленный полностью. Вот, поэтому сейчас покажу. Записали мы это с группы Тимур. Так, минус надо по нулям. Так, у нас записанный вокал, очень тихий, потому что тональность такая, что приходилось петь медленно, ой, тихо. Вот, он у нас тихий, это во-первых. Начнем с того, что, блин, тут уже все есть, конечно, я могу просто все это включить. Вот так вот. И рассказать, почему, что к чему. Нет, права у него были, но потом он их, наверное, потерял или что-то там произошло. Не, короче, там такая история, меня лишили, и потом я их потерял, потом не мог восстановить, потом в базе данных было указано, что я их вообще типа не сдавал, и, короче, там, все было очень сложно, и чисто из-за бюрократии я бегал, вот. Но теперь у меня есть права. Короче, я сразу все включу. Я объясню, так будет проще, мне кажется. То есть... А, кстати, что думаете потом, если я дам вам послушать новые песенки свои? Ну, чисто так. Почему ты у меня виснешь, а? Злой мой друг. Так, у нас тут перегруз где-то есть. Давайте я лучше все-таки все выключу. Так. Обычно, по правилам, сначала мы делаем эквализацию вокала. Она здесь, грубо говоря, практически не сделана. Вот у меня 2 эквалайзера здесь висело. Вот, эквализация есть. Здесь я вырезал частоты, которые бьют по ушам. Это... Короче, в моем вокале есть такие частоты, которые потом бьют по ушам. Ну, такой звон какой-то, вот. Я их вырезал. Вот, вырезал неприятные низкие частоты, точнее, средние, наверное, я не знаю, это средние или низкие считаются. Они тоже, ну, такие... Они создают гул, короче, вот этот неприятный. Вот. Из-за моего микрофона, вот этого, кстати, это Neumann. Короче, там не хватает высоких, и всегда я у себя, но именно на своем вокале высокие задираю. Вот, типа такого. Потом, далее, тут у меня сразу стоит, короче, это компрессор. Это очень критические настройки. Ratio 20, это очень много, но я всегда так делаю, не знаю, мне нравится. И здесь тоже 12 на 12, это тоже очень жестко, так нельзя делать, но я так делаю, мне так нравится. Вот, это компрессор обычный, то есть любым компрессором можно сделать то же самое. Threshold ставить максимально там 40-30 можно поставить, атаку, ну, то есть атака здесь быстрая, релиз долгий, и ratio у меня 20. То есть ratio это степень сжатия. Вот, то есть это 20 к 1, 4 к 1, 8, ну и так далее. Вот. Вот этот плагин дает гармоники. Так, сейчас я его включу. Это, короче, плагин от Slot Digital. У меня подписка там в месяц стоит около, по-моему, что-то там 1000 рублей. Вот. Не знаю, я этим плагином постоянно пользуюсь, они мне нравятся. Вот это, короче, дает высокие гармоники, высоких частот.
Вот, потом дальше идет опять компрессор. Айрат пишет, все наладили. Наверное. Наверное. Но этот компрессор лишний уже. Я обычно сжимаю перед эквалайзером, после эквалайзера и так далее. Далее идет сатуратор. Сатуратор это вот то, что вот здесь я делал. Гармоники Revival. Он дает гармоников, но он их дает прям, ну, как я не знаю, как аналоговый цифровой пульт. Ой, как аналоговый пульт. То есть он дает такой винтажный какой-то эффект, я не знаю, как это объяснить. Ну, короче, он приятный дает. Не электронный. А вот этот сатуратор уже дает электронные гармоники. То есть он прям в натуре сжимает его, прям вообще жесть. Слышите, да? Вот когда я его включаю... Нет, донатов нету. Сейчас. Вот. То есть, когда я включаю вот этот сатуратор от компании FabFilter, появляется вот этот песок какой-то. Может, слушали песни Радика? Мне кажется, что у Радика на вокале тоже используют такие сатураторы. Вот, появляется именно песок. Вот. То есть вокал становится песочным, таким ярким, выраженным и хрустящим. Вот, далее надо вешать комнатный ревер. Так, это сильный. Эффект комнатного ревера надо делать прям, ну, маленький, короче, очень мало. Не сильно. То есть прям надо, чтобы чуть-чуть был эффект вот этого, не знаю, короче. Вот. Мы его чуть-чуть добавили. И самая фишка, есть такая фишка, в самом начале перед компрессором мы ставим ривер. Например, вот такой. И будет вот такой эффект. Это что, каймак? Нет, это не каймак. Нет, точка, это что, катык? Нет, это не катык. Нет, точка, может. Это тен? Нет, это не тен. Нет. Ну, а тогда что? Это же крот, точка, это же крот, точка, это же крот. Спасибо, Асхат, за сатыгу. Вот. Этот эффект, ну, это в этом треке мы так не делали, но так можно делать. То есть мы ревер целенаправленно ставим перед компрессором. Делается эффект ревера, потом компрессор все это сжимает, и торчит и ревер, и вокал, и прикольный эффект получается. Но в данном треке мы этого не делали. Вот примерно такие обработки вокала. Еще есть хорошая тема. Сейчас я куплеты покажу. В куплетах. Так, я здесь сразу. Воу, я не то нажал. Короче, вот основной вокал, куплет. Есть такая прикольная тема, называется Little Alter Boy. На нем мы ставим pitch минус 12, форманту на 6. Ну, там по-разному бывает, это все на слух делается. Здесь в данном случае я сделал так. И вот, сейчас как звучит. Вот как сейчас звучит. И к основному вокалу мы подмешиваем форманту. Этот эффект называется форманта. Сейчас я вам... Вот такой. Сейчас. И теперь слушайте, как это звучит с вокалом, когда подмешиваешь. Именно подмешивание. Обычно это надо лево-право стерео делать, чтобы эффект реально был прикольный.
Ағыштан янайрық тағында, келелі яратып яныма, хей, еркелетіп қосағында. Бұлма менен ерақ, еңе қарап ерлап, қоштаян аяқтырап. Короче, добавляется такой низкий тембр, хрипотца какая-то. Я не знаю, как это объяснить. Короче, ну так мне вообще прикалывает, как звучит вокал. Вот, и мы часто балуемся такими вещами. Предлагают сделать помедленнее. Что помедленнее Ну, сделать? тут так. Ладно, сделаем. Вот. Это такие маленькие хитрости, чтобы вокал звучал прикольно. Болмаған мәңгер менің янымда, ағыштан янайрық тағында, келелі яратып яныма, хей, еркелетіп қосағында. Болма менен ерақ, еңе қарап ерлап, қоштаян аяқтырап. Енің менің бары, әйленіп ешары, қошылардың гөдәряры. Вот. Потом бейки. Бейки у меня всегда ужасные, но они нужны. Енің менің бары, әйленіп ешары, қошылардың гөдәряры. Болма менен ерақ, еңе қарап ерлап, қоштаян аяқтырап. Вот такие бейки приходится записывать, но они придают офигенный объем вокалу, особенно в куплетах. Родной, ты просто во всех своих треках голос одинаково сводишь? Нет. Так. Болма менен ерақ, еңе қарап ерлап, қоштаян аяқтырап. Так. Нет, опять тормознул. Линет работает, у всех грузит. Кто меня слышит? Стрим умер. Стрим умер. Сейчас оживим. Мы не уходим, друзья, если что, не теряйтесь. Печально. Нет, есть же? Или нет? Яу, был джезим из туйхы, так и жарт это ноглас. Донат. Артур Имаев, 50 рублей. Спасибо. Не работает, да? Ну, пишет, что работает. Но у меня работает, я сейчас зашел с телефона. Попробуй. Перезагрузить страничку. Вроде все нормально. Все вернулось. Все вернулось? Пошли по БГ. Смотри, По нам БГ кто-то, скучная игра, ребят. нам кто-то дизлайк поставил. Так, еще раз, по поводу вокала. Все зависит от того, как вы записываете, потому что важен исходный материал. В данном случае был вот такой вокал. Он был, по сути, очень тихий. Болма менен ерақ, еңе қарап ерлап, қоштаян аяқтырап. Енің менен бары, әйленіп ешары, қошылардың гөдәряры. Болма менен ерақ, еңе қарап ерлап, қоштаян аяқтырап. Болма менен ерақ, еңе қарап ерлап, қоштаян аяқтырап. Енің менен бары, әйленіп ешары, қошылардың гөдәряры. Болма менен. Вот. Сейчас покажу, как вокалисты пишут шикарные бейки. Я обязан это показать. Это Рустам Хакимов. Это вот с ним у нас совместка. Так. Сейчас быстренько папку создам. Здесь, конечно, дофига автотюна. Но Есть разница, когда записываете с поролоном и без? это вот этот, который у нас. Есть, кстати. Но фиг его знает, потому что поролон этот. Если он близко, если он стоит близко к микрофону, то он может отражать ваш голос. И микрофон может попадать в всякие лишние вещи. Привет. Короче, самая песня кайф. Поролон писать. Короче, лучше писать
поролон. Ну, в смысле, в более-менее в каком-то изолированном помещении. Потому что, когда вы записываете без какой-либо подготовки, просто тупо в микрофон, то будет много отражений. Ты это сказал, да? Да. Вот. Вот этот вокал, то, что сейчас мы все это обрабатывали, мы это записывали в обычной квартире, в обычном доме, чисто с акустическим экраном. Есть такие специальные акустические экраны, которые можно заказать. В Казани, кстати, они есть. Пустить. Блин. Сейчас покажу. Вот такие экраны есть, бывают. Есть и дешевле, это мы брали, по-моему, за 3500 где-то. Ну, у нас немножко другой. Типа такой фигни покупаете, сюда ставится микрофон, и все, у вас более-менее будет акустика. Ну, кто-то говорит, что типа плохо в это писать, но я не знаю, пока это лучше, чем будут отражения от стен. Во всяком случае. Да, это не идеальный вариант, это не идеальное решение. Но если вы работаете только дома, то для вас это будет самый лучший вариант. Так, лучше не сохранять. Открываем тут проект. Ну что, бит мы оставляем, значит, себе. Бит, походу, мы оставляем себе. Я с удовольствием себе это оставлю. Давай тогда на него трек придумаем. Текст. Не хочешь? Можно. Читать. Поп-фильтр-то у всех есть он. Не, поп-фильтр это понятное дело. Фильтр-то он... Фильтр вам Он-то будет... изоляцию не дает никакую. Да. Чтобы всякие... Вообще, самое... Знаете, как в шифонер, если вы пишете, ну, внутри шифонера просто Да, она... вешаете отдел. След стрим даешь один. Что следующий стрим? Ты стрим даешь EDM. EDM. Можно. Еще быстрее? Помедленнее. Попробуй 85 сделать. Давай. Можно еще попробовать. Вот эту тему попробовать. Так, просто для прикола. Посмотрю, что получится. Блин, он с ревером, да? Ладно, пофиг. Пам-пам-пам-пам. Мне интересно, как это будет звучать. Вот этот, что ли? Да. Думаешь? А, нифига. Тут тоже выиграть. Как? Смотри. Он вот сейчас. Вот, они сейчас какие были. Вот. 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 На пианино прикольно это получается. Не особо. Он, короче, звучит и так, и так. Короче, херня идея. Как относишься к тому, что студия обшита ковром? Короче, если вы найдете, как сказать-то, блин. Короче, если вы хотите сами все сводить, делать сведения, мастеринг,
то в это надо углубляться очень сильно и очень серьезно. Это надо получать образование, это надо понимать не плагины, не это, то есть дело не в том, как вы шарите в плагинах, а надо именно понимать физику звука. То есть, например, в чем разница меня и хорошего звукорежиссера, который, ну, технарь, например, в том, что я плагины, да, там кручу, да, типа такой, сижу модный, типа такой, но чувак, у которого есть образование звукорежиссера, он знает, что вот в этом басе вот эту частоту надо вырезать. Не потому, что у него это, ну, в правилах записано, он знает это. То есть он понимает, что вот эта частота, она плохая, ее надо убирать. Он знает, что у скрипки вот эта частота такая-то, такая-то, ее надо вырезать. Или он знает, что вокал писали в обычной комнате, да, там, в однушке, и он знает, что примерно у этой комнаты такое отражение, он эти отражения на эквалайзере вырежет, короче. То есть, если вы хотите этим реально заниматься, то сделайте себе хорошую студию. То есть, если вы хотите реально сводить, мастерить, сделайте себе офигенную студию. А если вы дома пишете треки и примерно для демо-записей сами сводите, то ковры тоже, ну, это хороший вариант. Вот. Тут все надо понимать изначально, какие цели, какие вообще, чем вы хотите заниматься. Если вы хотите петь, то вам студия не нужна. Вы можете дома просто купить стандартное оборудование, которое есть, например, у меня. Это мониторы, звуковая карта, микрофон, экран и ноутбук. И все. Сами сводите примерные демки, чтобы можно было друзьям показывать. Вот. А когда вы будете песню выпускать, вы можете ее просто отправлять хорошим звукорежиссерам, которые будут делать эту работу вместо вас. Вот. Чем мы занимаемся последние года два, наверное. Мы сами почти уже ничего не сводим. Если и сводим, то под чутким руководством опытных звукорежиссеров. Звукооператор это совсем другое. Оператор он. Ну, это я не знаю, кстати. Это который вот на концертах стоит, он делает звук для... Ну да, есть. Для огромного зала они сводят. Не, ну есть же этот Артур, который с нами ездил. Он и за аппаратом сидит, и в студии сидит. И там он шарит. Это... Так, по поводу бита, что в итоге? А там еще одна вещь есть, да, это было? Я был в джазем и студях, да, из артатаноглас. Что он сказал? Так, сейчас подождем, когда появится это сообщение. Я думал, это глюк какой-то. Уатай. Я был джазовой студия до когда то. Спасибо за донатик. Есть ночной фастфуд, не пить колу, пить. Что за напоминание? Виснет. Нажмите Ctrl-R. Обновите страничку. Я считаю, лучше творить больше и любительски сводить, так как это скучно детям звукарем быть студийно, судя по тому, как объяснил это. Но тут видишь, есть люди, которые сами сводят и выкладывают это. То есть просто мы по поводу качества всегда заморачиваемся. И охота, чтобы продукт реально звучал классно. То есть можно, конечно, выкладывать со своим сведением, но где-нибудь на каком-нибудь аппарате, в каком-нибудь зале, то, что ты сводил сам, будет звучать очень херово. И тогда ты вспомнишь, что, надо было отдать звукарям. Плюс этих звукорежиссеров в том, что они сводят тебе трек так, что у тебя этот трек потом в любом зале, в любом авто, на любых колонках, в любых наушниках, на любом старом ноуте он будет звучать классно и везде одинаково. Вот это самый главный плюс звукорежиссеров. А когда ты сводишь сам, все равно будет так, что у тебя на мониторах трек звучит классно, а в машине там у какого-нибудь чувака будет звучать очень даже херово.
Я в этом много раз убеждался, это много раз замечал. Вот. Поэтому лучше отдавать профессионалам. Но это уже как зависит, на каком этапе развития вы. Если вы только начали, то не стоит тратиться и сразу отправлять там звукарям и тратить бешеные деньги на все это. Если вы- Радмиру надо сказать, если ты кинешь 3 рубля, то мы этот бит тебе отдадим нафиг. 3. Нет, у нас по Если 2 правилам, рубля есть. если кто-то кинет всю сумму, 3, например, то он забирает бит. А если у нас общий наберется 3000 с донатов, то мы в общий доступ выкладываем. Но пока у нас донатов очень мало, поэтому бит мы оставляем себе. Пока что. Пока что. Это из трека Барстелла. На телефоне эфир идет вовремя, с компа тормозит. Они инструментал тоже сводят? Они все сводят. Но у нас много знакомых. У нас в Казани есть 116 Records. Это Ильнас. Тарханов, по-моему, если не ошибаюсь. Они мне сводили песню «Медленно жизнь идет». И аранжировку на нее делали. Вот. Потом есть белорусы. Белорусы тоже классно. Ну, белорусы EDM классно сводят. Нам очень понравилось, как они свели. Вот этот проект с Витасом как раз белорусы сводили. Так, мы в эфире уже почти 2 часа. Мне кажется. Короче, давай 9 минут ждем. Если за 9 минут ничего не поменяется, то мы закругляемся и идем по своим делам. Топ-3 студии Уфы. Блин, я даже не знаю. Я не так много студий Уфы знаю. Первый на ум, кто приходит, это Octavo Records. Ради Курманаев. Вот, потом. Да и все, я больше. У меня просто как бы всегда была своя студия, поэтому я по студиям редко ходил. И я не в курсе, какие есть в Уфе студии вообще. В принципе. Но я помню, что в Уфе давным-давно была студия Муха. Говорят, она прям, это такая крутая студия. Сейчас я не знаю, она функционирует или нет, но в свое время там ходили слухи, там чуть ли не на тот момент, типа на 1 000 000 рублей там закуплено оборудование там или больше, я не помню. Вот. И то, что в этой студии там, по-моему, в свое время я В телеке хорошие там. студии. Телецентр, что ли? Да. Ну, там тоже есть. Все, Тлен, идем в КС. Все, 9 минут, и мы прощаемся, и до свидания. Давай этот трек себе заберем. Давай. Запишем. Прям сегодня. Или завтра. На птичьем только что-нибудь напой, ладно? Это как обычно бывает. У нас были ситуации, когда у нас есть аранжировка какая-либо готовая. И бывает такое, что тебе срочно нужны деньги, и ты начинаешь ее предлагать разным артистам. И эти артисты там... Короче, у меня однажды было очень лето, короче, когда я очень много зарабатывал на аранжировках. Это был просто пиздец. И тогда на эти деньги я поехал на ФП. Вот я помню. И вот, и бывали такие ситуации, когда ты трек предлагаешь разным артистам, и они такие, не, мне не нравится, не прикольно, да. А потом ты под этот трек раз там что-нибудь записал прикольно, и начинается потом, а что ты типа мне не продал? From MGN with Love. From MG, это Магнитогорск, наверное. Сколько он кинул? По-любому Магнитогорск. И Линочка Конбекова 999, да ну.
Спасибо. они хотят, чтобы мы это выложили, а? Мгм. Илиночка, спасибо большое за... Вы хотите, да, все-таки, чтобы мы это выложили? Так, ситуация немножко поменялась. И мы теперь еще сидим минут 15. Да. Давай текст тогда накидывать. Дилей же нет, точно. Дилей? На чем? Привет, Магнитогорск. У Наиля там 150 рублей его есть. Точно. Где? В донатах. На пиво. Короче, друзья, напоминаю правило, если у нас наберется 3000, мы трек выпустим в общий доступ. Я бы, честно, его себе оставил. Да, но мы собираемся его себе оставить, но тут ситуация меняется, как всегда. Сломался, да? Лена, как у тебя дела? Что нового? Как карантин? Друзья, кому не сложно, есть такой вопрос к вам, очень важный. Какое настроение у этой аранжировки? Какие ассоциации у вас возникают при прослушивании? Смотрю на вас и завидую, тоже хочу домашнюю мини-студию. Если интересно, я могу вкратце рассказать, что можно купить и над чем работать. Так, у кого лучше можно научиться писать треки, в Ютубе или самому? Ну, самому это понятное дело, но я когда учился, я смотрел кучу видеоуроков, особенно видеоуроки в работе Logic и Ableton. Вот. Ну, YouTube, бесспорно, YouTube — это хорошая площадка, на которой есть достаточно много хороших уроков, по которым можно реально научиться. Мне кажется, все из нас таки научились. Где? Ты в Ютубе на видосах учился писать биты? Я первый раз посмотрел видео и все потом понял. Когда я начинал, еще таких видео не было. А Наиль настолько динозавр, что когда он начинал, таких видео даже не было. Вот у нас здесь человек, который Кстати, Наиль сам раньше учился. писал очень круто, на самом деле. Ну, то есть, вот Раньше. раньше. Ну и сейчас как бы пишется хорошо. Ну, Нет, щас раньше просто он сам делал все. Да, сейчас мы Сейчас все делаем. пиздел. А сейчас он просто как бы собирает конструктор. Так, добрый вечер. Не Бульбуль. Ух ты, не Бульбуль. Привет, не Бульбуль. Как твои дела? IT-Make, школа битмейкинга, Слава Мерлоу. Блин, я вообще... Фосфор, все, что ты написал, я не в курсе, кто это, что это, но если... Просто смотри, ты включаешь видеоурок, если тебе интересно, если ты понимаешь человека, то ты смотришь. Если нет, то закрываешь, ищешь другой видеоурок и все. Какой-нибудь пафосный видеоролик в образе приходит под слоумо. Прикольно. Ну, кстати, да, есть такой момент. Не, я просто думаю, о чем накидать текст. Это точно не про любовь. Яму подлиннее, наверное, да, делать. Это точно не про любовь. Да. Про что можно, если не про любовь? Про сельскую проститутку. Про сельскую проститутку? Понятно. Кому-то это дано, кому-то нет. Тут как ни крути, если есть понимание этого и таланта, то тогда да, все просто. Дело далеко не в таланте. Я тому пример. Отлично, как у вас успехи? Нормально, вот делаем. Да, грузит норм, все. Надо подумать над текстом. Ты куда-то собрался? Да. Куда? В Уфу. В Уфу? До свидания. Приходите еще. У тебя альбом когда выйдет? Я вчера хотел залететь.
Если вы слышали, то это было смешно. Снова новый день, мне вставать не лень, заварил чаек, мазики, пельмень. Нормально, может тема мотивации подойдет, ты все сможешь, ты круто, все в твоих руках, что-то такое. Ладно, мы подумаем. Я, кстати, ни разу не не читал перевод, о чем Асапроки читает. Он о чем читает? Ты знаешь? Нет. Ты же его слушаешь? Или ты не вникал тоже? Мне нравится ритмический его... Мне нравится ритмический. Ну да, ритмически они прикольно читают. Первый прикольный, кстати. Походу. Да, прям я так и хотел. Но я не стал тебе предлагать, потому что всегда отвергаешь мои идеи. Нет, я так не делаю, потому что вот так вот мне нравится больше. В треке башкирские мотивы, слышится звук кура, как будто на баш языке круто было бы. О, на пуси, а теперь добавим мой перкуссии. Мне кажется, прикольно подойдет текст про одиночество. Нет? Да. Что-нибудь такое грустное. Ну, точно не мотивационно. Мне кажется, мотивационно не подойдет. Хочу эффектиков всяких. Можно вот эти звуки в донаты закинуть. То есть там, чтобы не было вот это донат, а было разбитое стекло и еще прочее. Пердеж, да. Соглашусь, Курай напоминает, было бы круто на башкирском. Друзья, на башкирском мне тяжело петь. Точнее, сочинять тексты, поэтому не знаю. Вот предыдущий проект, который я показывал, вот там сходу все как-то родилось, получилось. Мак Миллер кайфует в гробу. Кто такой Мак Миллер? О, Мак Миллер, это вообще крутой чел на самом деле. А, это рэпер, который? Да, который умер от передоза. Все, понял. Я понял, я читал что-то про него. Все, Арслан полез слушать Мак Миллера. Отлично. Давайте один трек, вот этот самый Один кочевый. трек просто послушаем. Посмертный альбом, кстати. Что там про Мак Миллера? И... Прикольно. Well, this mad world made me crazy. Might just turn around to 180. I ain't politicking, I ain't kissing no baby. The devil on my doorstep being so shady. Don't trip. Короче, поняли. Ну, олдскульные у него биты. Но у него бочки, конечно, поприкольнее звучат. Они прям такие насыщенные. Но мы использовали отрывок, надеюсь, нас не закроют, не заблокируют. Но стрим точно... Откуда отрывок мы использовали? Ну, он говорит, лишь бы за авторские не заблокировали. То, что ты сейчас трек включал. Здесь частоту надо будет порезать. Слышишь, да, треск? Там есть какая-то плохая частота. Ну, убавление прикольно сделай, повтори вот это просто. Вот это вот это. И здесь также сделал бы. Где? Короче, смотри. Дай просто послушай, как это будет.
Ну, типа того, короче. Ну, можно и так. Опа, за микрофоном скриптонит сидит. Айгиз Хасанов. Да. Авторские права на YouTube не действуют до 24 секунд. Да. Надеюсь, это так. Но я не знал, честно говоря. Венери, Дунья. Алена пропала, кстати. Она мне сегодня писала. Так. Ну что, закругляемся, господа. Полную сумму мы не собрали. Но ничего страшного. Минусовку мы оставляем в итоге себе. Тему трека мы придумали. Если мы что-нибудь запишем, то обязательно вам покажем в следующем эфире. Вот. Не надо тратиться сейчас. Че? Мак Миллер — это когда в одиночестве в студии записываешь сишку. Или напишет типа нет. Можешь вот так вот сделать вообще? Донат. Не обессудьте, пацаны. Этот донат Тамерлану на фрукты и вкусняшки. Будь для него лучшим батя Рена. Все доброй ночи, пацаны. И сколько там? 200 рублей, Эдвайн. Спасибо, Эдвайн. Это было ужасно. Я хочу фит с тобой. Сделай какую-нибудь демку. Пришли, придумай припев. Мы послушаем. Если понравится, мы доделаем все сами. Охота текст сюда прям. Здесь включи-ка. Слышишь, да, какой эффект? Как будто, как у Коржа было. Малый повзрослел, там типа такого такой. Свист такой прикольный. Мы уже 2 часа, Арслан. Что, закругляемся или ты еще будешь делать? Сейчас я кое-что только сделаю. Ну давай ты пока поделай, я схожу вот и попью. Коронавирус закончится, я побегу в студию. Круто. Под аранжировки Арса танцует пол РБ. Кстати, возможно, так и есть. Исмаил Кипер, видимо, я во второй половине. В каком смысле во второй половине? Нам 2 дизлайка поставили. Хоть бы написали за что, чтобы нам было над чем работать. Потому что это вавка. Это вав формат. MP3 весит мало, потому что это сжатый формат, качество тоже сжатое, то есть, ну, чисто для плееров. А если вы, например, будете запускать MP3 файл на большом аппарате,
звучание будет не самое лучшее, которое мы могли бы услышать в этой жизни. Поэтому лучше использовать WAV формат. Тем более, если вы будете... Тем более, На звездочку. Все убежал. Берегите себя. R2 30 рублей, спасибо. И вот, поэтому лучше использовать WAV формат. Тем более, если вы будете отправлять песню, например, на музыкальную площадку, на дистрибьюцию, на монетизацию, то там будут просить именно WAV формат. MP3 формат не проканает. MP3 это упрощенный формат, короче. Поэтому, если вы идете на студию писать вокал, и вам там будут его сводить, то лучше использовать WAV-ку. Насчет аппаратуры для мини-студии я напишу тогда, ладно. Завтра стрима нет, у нас через день стримы. Послезавтра, может, даже КС-ку попробуем сделать. Но как получится. Последний раз мы КС-ку пробовали, у нас ноутбук подлагивал. Поэтому пока не знаю, как что будет. А так стрим будет послезавтра. Здесь вот, да, как будто сейчас трек-коржа начнется. Ты все закончил? Ну, да, практически. Мне скрипка просто как чуть-чуть, короче, не нравится, как она звучит. Ну да, я свистел, надо просто скрипка. В принципе, все. Ну все, друзья, мы заканчиваем сегодняшний прямой эфир. Донат. Чисто. Что по красоте. Еще один донат прилетел. 50 рублей, Ди. Спасибо, Ди. Вот. Чисто, чтоб по красоте. Очень приятно. Спасибо за донаты. Ну что, мы прощаемся, друзья. Так, не было идеи написать альбом за неделю, как Морген, или там за другой срок. Ну, это же уже было. Повторяться не прикольно. Поставьте еще раз, пишет. Ну давай поставим. один. Напоследок мы поставим, а потом мы прощаемся, закрываемся. Заранее хочу всех поблагодарить. Спасибо. Вас очень мало, но вы очень классные. Это главное. Вот, кайф бит. Да. Мне тоже, кстати, нравится. Xayrli tun yigitlar. Salam Dila.
Ну все. Все, друзья, всем спасибо. Мы Пока. с вами на сегодня прощаемся. Это лучший подкат. Когда у меня 2 лишних. Все остановили? Да.